на уровне дыхания не врут. И в звуках тайно теплится огонь, но слово это подневольный труд. Воробышек вспорхнул и на ладонь не приземлился. Не кричи, не плачь, кроши, как от ржаного калача, отщипывай от жизни, как палач, присвистывай и голову с плеча. Как научить раздвоенный язык высокой верности кленового листка его прозренью в сокровенный миг, когда его срывает с черенка? Кто так вырезал аккуратно эти светлые облака, промокнул чернильные пятна первых лужиц из-под окна? Кто так все завертел, занавесил, будто все само по себе? Дождь пролил, облака подвесил и прикрыл тропинку к себе. До кости пронзило, до мозга в костях. Мы здесь лишь проездом, мы только в гостях. И строго намечен маршрут поездов, и выверен час разведения мостов. Из черных кубиков и косточки вишневой я выстрою дворец. Ладони протяну, и, может, слово подарит мне Творец. Что делать с ним? За щеку заложить, как леденец? Поцеловать и в землю посадить, как саженец? А может, просто напоить и отпустить на волю, наконец. На попутных верблюдах, телегах и дрогах, по тропинкам безлюдным, по шумным дорогам мы сходились на зов, доверяясь лучу под родительский кров. Как же нам по плечу этот город, сложившийся из лучей, эти горы, стекающие, как ручей, деревца миндаля у подножья горы и рожок пастуха предрассветной поры. Дожди и грозы, грозы и дожди, ладони первоклассника влажны, и чистокол косых линей густ, и в позвонках застывших замер хруст.
дожди и грозы, грозы и дожди, ликует ветер, спущены вожди, и новый первоклассник за столом выводит палочек корявых бурелом. Дожди, грозы, грозы и дожди, умолкнут грозы и пройдут дожди. Преодолевший грозный бурелом, старик с тетрадкой на пороге дома. Спектакль закончен. Смылся грим с лица, на дружественный ужин подлеца зовет убитый под лицом герой. Наш театр закрыт, и все идут домой. Траву Ицхаку. Кто просыпал эти крошки в небе, ставил ключ и запустил завод? Мудрый, просветленный жизнью Ребе, пишет буквы задом наперед. Мел крошится, выбелены брюки, но тверда упрямая рука. Класс притих, и замерли все звуки, лишь журчит отвесная река. Пока гончарный круг в движении и дышит глина под рукой, стренож брутальный бег мгновений, и отведи их на постой. Сжимай и разжимай ладони, лепи извилины лица, гончарный круг скрипит и стонет, но в дверь стучатся у крыльца. Дотронуться до кроны, до завязи плода. Летят и тихо стонут на стыках поезда. И годы пролетают, и замирает звук, и кубик в чае тает, и различимый стук сердечной звонкой мышцы ударит и замрет, и слушает, как мышка подземный роет ход. Дотронуться до трона, до завязи узла, прощальные поклоны и в дымке поезда. Мизмор ле то да. Даже за то да, а не только за это. За все да, даже за сжеванные галеты в плацкартном вагоне на верхней полке скорого Одесса-Москва. Да, сколько лет ты терпишь меня. Пришло время сказать мое да за все. И прежде всего за то, что ты всегда за меня, а я только сейчас и только на час, но все-таки да, а не нет. Сколько лет, сколько острых осколков, сколько скошенных каблуков штиблет в
в моем беспросветном нет. А сейчас да. За все. За завтра, за сегодня, вчера да. Даже за стужу, за заморозки моего незнания. Даже за ту занозу, за нарцисс и мимозу, за песню, которую так и не спел, за выезд, за визу, за пропущенный вызов оттуда, за все осени и метели, за все листья и все сирени, за дождь, жару и веселье, мой запоздалый ответ. Да, а не нет.